Если взять пару апельсинов и добыть сок, выпить его и превратить половинки в чашечки, а потом за 2 минуты в миске смешать яйцо, растительное масло, сок, сахар и соль, прямо туда просеять муку, какао и разрыхлитель, все соединить, чтобы получилось гладкое тягучее тесто, перелить его в апельсиновые чашечки, спрятать в микроволновку на 3 минуты, то вы получите вот такой обалденный шоколадный десерт в апельсине. Сохраняйте рецепт, подписывайтесь. У меня еще много всего вкусненького в закромах.